Посылка? Ты в магазин, Гамбл? Или из магазина? Гамбл? Так. Пойдем сдадим тебя в магазин обратно. Дарочка, проверяй, это кто тут такой? Посмотри, Дар, кто там? А, Дар? Кто же там у нас? Ребята, проверяйте. Посылка к нам пришла. Это что за посылка, Дар? Проверяй. Это ж твой дружок, наверное. Он твой дружок или мой дружок? Гамбл, ты выходить-то собираешься? Котя. Котя. Ну, да, проверь его, что он там сидит в пакете. Ну, давай, посмотрим, что там. Ну, давай, проверь его. Не хочешь? Может, ты к нему там пойдешь? Не хочет, не выходит. Дарка. Ну, давай проверь его. Что он там делает? Гамбл, выходи. Гамбл. Кс-кс-кс. Ой. Что такое? Мне уже страшно. Ну-ка. О, собака сидит. А что ты тут сидишь, собака? А это кто тут такой? Пес. Ну, ты у нас любишь сумки охранять. Ну, посмотри, вот, это что за посылка тут такая, пес? Посмотри, это кто там? Пес. Кто там? Вот тут вот кто в пакете сидит? Ты же у нас любишь пакеты проверять. Ты охраняешь пакет? Пес. Пес. Гамбл где? Где Гамбл? Вот же Гамбл. Ну... Посмотри, как он залез туда. Смотри. Гамбл, выходи. А он ломается. Ему вообще все равно. Прелесть какая. Ему вообще фиолетово. Тут такая тусня. Ему все равно. Дар, давай его сдадим обратно в магазин. Давай. Ну и вот и пошла она, да? Пошла? Далеко ты пошла со свиньей со своей? Далеко?